Здравствуйте! В эфире «7 дней», в студии Тимур Бекмурзин. Смотрите сегодня в нашей программе. Первый год мы должны показать и потенциал Болгарской академии, то есть и уровень. В Болгарии открыли исламскую академию. Репортаж «7 дней». Главное, что такие проекты могут быть наполнены людьми, и в них может быть экономика. Городские пространства в Иркутске. Чем сибирский опыт может быть интересен Казани? Чувство гордости за свое предприятие, то, что ему 50 лет. Нижнекамск нефтехиму 50. Как отметили круглую дату. В очень сложное и неспокойное время мы живем, и это надо четко понимать. Десятки международных конфликтов по всему миру, не просто стычки, а по-настоящему жестокие противостояния, войны, которые вспыхивают на нашей общей планете. География горячих зон, как мы уже сказали, весь мир. Ирак, Сирия, Афганистан, Нигерия, Ливия, Йемен, Южный Судан, Мьянма. При этом эксперты отмечают важный тренд. Межгосударственные и колониальные войны уходят в прошлое, а этнических и религиозных конфликтов все больше. Почему я на этом делаю акцент? Давайте не забывать, что и Россия – это огромный плавильный котел, мультинациональный и мультиконфессиональный. На секунду, в нашей стране проживает 22 миллиона мусульман. Мы хотим, чтобы этот котел закипел или взорвался. Да не дай бог. Этого могут желать только самые ненавистные и оголтелые враги России. Мы умеем и знаем, как хранить мир и согласие в многонациональной стране. И Татарстан тому яркий пример. Регион, где комфортно и вольготно живется 170 национальностям. Татарам и русским, марийцам и чувашам, мусульманам и православным, иудеям и католикам. В чем уникальность модели Татарстана, если хотите, фирменный стиль, как я его вижу? В том, что в республике власти стараются не допустить даже намека на перекосы в этих чувствительных и болезненных для общества вопросах. Есть в Казанском Кремле знаменитый Благовещенский собор. Рядом мечеть Кул-Шариф. Нужны средства для реконструкции синагоги или католического храма, их изыщут обязательно. Это принцип. Никому не должно быть обидно. Не берусь быть в этом вопросе истиной в последней инстанции, но неплохо было бы это правило распространить на всю Россию. Есть здесь над чем работать? Безусловно. Только один пример, на который, к слову, обратил внимание государственный советник Татарстана Ментимер Шаймиев. В России до сих пор не создана целостная система исламского образования. В свое время она была фактически разрушена, при этом православная система уцелела и сегодня совершенствуется. И это хорошо. Но ясно же, как божий день. В многоконфессиональной России полноценная исламская академия просто жизненно необходимая. И теперь она есть. Историческое, на самом деле, событие произошло в начале этой недели на священной земле Болгара. Здесь открыли не просто уникальное в своем роде учебное заведение, Болгарскую исламскую академию, где планируют готовить магистров и докторов исламских наук. Фактически речь идет о появлении общероссийского центра мусульманского образования, возрождении традиций отечественной исламской богословской школы. И все это имеет во всех смыслах историческое значение. Ильзира Юзаева подробнее. Вот в этих стенах как раз и начинается так называемая третья высшая ступень исламского образования. Чтобы стать ученым-богословом, нужно вначале закончить медресе, потом поступить в высшее учебное заведение и затем уже в академию. Кстати, будущие доктора исламских наук за парты садятся, как рядовые школьники, в 8 часов утра. Учатся они до 5 вечера с перерывом на обед и полуденный намаз. Никто и ничто не нарушает тишину и покой в учебной аудитории. Каждый учитель хотел бы иметь таких прилежных и воспитанных учеников. Лекцию профессора Каирского исламского университета Исмаиля Бульбуль студенты жадно поглощают слухом. От одного только упоминания Аль-Асгар захватывает дух. Для многих из них знаменитый суннитский центр образования, находящийся в Каире, это просто предел мечтаний. Потому так престижно учиться у профессора Аль-Асгара, практически не выходя из дома, в Татарстане, в Булгарской академии. Исмаиль Бульбуль не просто теоретик, он практик. 11 лет проработал муфтием в Палестине. Ему хорошо известны главные истины веры.
И каждый из них должен знать, что все религии пришли от Всевышнего Аллаха, и каждый из них стремится распространить мир и добро. К своим нынешним студентам пока относятся весьма скептически. Учение – это большой труд, и только избранные смогут постичь то, что предписал Всевышний. Если их уровень знаний 70% от 100, это уже хорошо. Нужно сказать, что все они в начале этапа, и начальный этап, он не всегда бывает легким. Вот они, 36 человек, будущие богословы российского ислама. Студенты, которых, как говорят здесь, выбрали из числа лучших. Практически все они выпускники высших религиозных учебных заведений. Российского исламского университета в Казани или в Махачкале. В Булгарской исламской академии будут дальше оттачивать свои знания по арабскому языку, по толкованию Корана, по исламскому праву и даже в будущем по экономике. И такой предмет планируется ввести. Мы будем приглашать очень известных исламоведов, начиная от Петровского, Наумкин, Фролов, Сюкьянин и так далее. Я надеюсь, в течение 2-3 лет они все будут хотя бы на уровне мастер-классов, на уровне руководителей диссертации, будут принимать самое активное участие в работе Академии. Мы планируем, что практику они будут проходить в духовных управлениях, будут проходить, наверное, в государственных структурах, и планируем также сотрудничество с международными вузами арабскими, куда они тоже будут выезжать и проходить стажировку. Есть темы, связанные именно с комментарием, интерпретацией тех или иных аятов, и, соответственно, из этой области что-нибудь я, скорее всего, определюсь. О создании в Булгарах исламской академии заговорили всерьез буквально несколько лет тому назад. И тому были весьма объективные предпосылки. Во-первых, эта земля когда-то была местом сосредоточения именитых ученых-богословов, потому открытие в Булгарах исламской академии – это своеобразное торжество исторической справедливости. К тому же именно многонациональный Татарстан – самый благоприятный регион для выстраивания отношений между представителями всех религий. И Булгарская академия в будущем могла бы стать площадкой для объединения всех мусульман России. К тому же в последние годы обострилась проблема исламского экстремизма. И одна из главных причин распространения религиозного радикализма – это обучение за рубежом. Исламская академия в этой связи вполне вписывается в концепцию национальной безопасности страны. Ведь по большому счету до революции Россия имела мощную школу, всемирную известную, богословов. И, конечно же, время оно было упущено, сегодня системно эта работа идет. Такой сложный исламский мир мы с вами видим, в таком информационном пространстве, каких только нет направлений, каких только нет призывов. Здесь должен появиться впервые центр, который смог бы давать толкование. Различные есть. Значит, люди иногда по незнанию попадаются под влияние, по незнанию. Если даже красивая книга мне понравилась, я купил, могут сказать, это запрещенная литература. Или так далее. Это все должно гласно рассматриваться здесь в улемах. Они должны дать толкование. Это подходит, это не подходит. Хранилище для наших книг, да, большое. Здесь стабильный температурный режим, 18 градусов, для того, чтобы было комфортно нашим учебникам, нашим научным изданиям, и в том числе рукописям. С каждым днем книжный фонд Булгарской академии пополняется новыми экземплярами. Многие книги – это Кораны в удивительных по своей красоте переплетах, которые являются к тому же еще и первоисточниками. У многих изданий нет ни даты, ни авторов, и тем ценнее такой Коран, и тем важнее его изучение. Эта библиотека через определенные сайты имеет доступ ко всей разрешенной в России исламской литературе. Однозначно экстремистская литература к нам не попадет, поскольку та литература, которая формируется для библиотеки Булгарской исламской академии, она проходит контроль внутри академии. Это есть у нас научная часть, да, управление по науке. И преподаватели сами, которые нам преподают здесь студентам, они формируют эту библиотеку, просматривают, какая литература. И тем не менее есть закон об экстремистской литературе, где есть перечень этой литературы, который мы просматриваем, и, естественно, мы ее не вводим в фонды нашей библиотеки.
Сохранить традиционный ислам, который проповедуется в нашей стране, и поднять авторитет исламского образования. Станет ли Булгарская академия вторым Аль-Азгаром, знаменитым на весь исламский мир, центром религиозного просвещения? Первый год мы должны показать и потенциал Булгарской академии, то есть и уровень мы должны обязательно показать, иначе на следующий год будет очень сложно набирать абитуриентов. Когда все нас будут знать, как мы готовим специалистов, здесь самые лучшие преподаватели приезжают, тогда, конечно, здесь будет, наверное, и конкурс. Ежегодно из академии будут выпускаться более 15 магистров и 10 докторов наук. Но на этих первых студентов Булгарской академии сегодня смотрят под особым углом. Именно на них возложена эта очень важная миссия – стать учеными-богословами, которые в будущем смогут решать задачи мусульманской уммы России. Ильдира Юзаева и Роман Безменов. 7 дней. Булгарская исламская академия только в начале пути, и предстоит огромная работа по наполнению ее глубинным и реальным содержанием. Мы еще уверены, в том числе и в нашей программе, поговорим, как правильно и эффективно организовать эту, прежде всего, научно-методическую деятельность, как наполнить божественным смыслом эти великолепные здания и сооружения. Это отдельная тема. Пока же обратим внимание на другой важный аспект. Конфессиональный баланс в Татарстане и в этом случае будет соблюден. Заработала Булгарская академия не за горами завершение строительства собора Казанской иконы Божией Матери под Казанским Кремлем. И все это положительно работает на имидж республики, ее привлекательность, в том числе среди туристов. За последние лет 5-10 Татарстан и особенно Казань сделали в этой сфере качественный скачок. У нас есть здесь свои фишки, свои подходы, свои туристические магниты. Но сегодня мы бы хотели обратить ваше внимание не на достижения, а на проблемные, узкие места. Тем более, что касаются они не только туристов и гостей столицы, а всех нас с вами, жителей Казани. Сергей Темляков вместе с экспертами погрузился в проблемы городских пространств. Почему звонит колокол? Нужно активизироваться. Тревожный сигнал прозвучал еще в начале июня. На заседании Комитета Госсовета по экономике глава Комитета по туризму Сергей Иванов сообщил, за первый квартал отмечено снижение турпотока на объектах Татарстана. Поток в Казанский Кремль, к примеру, сократился практически на 20%. Мы запросили более свежие данные в Комитете по туризму. Там пока подбивают статистику. Так что же хочет турист? Простые обычные экскурсии уже как бы, немножечко приелись, скажем так. Поэтому хочется что-то необычного, интересного. На наш взгляд, чтобы турист еще раз приехал в Казань, наряду с главными цементирующими объектами, должны появиться и новые фишки. Те места, которые полюбят сами жители Казани, которые нужны нам с вами. Где можно найти вдохновение? Конечно же, в истории. Вот карта, план Казани 1884 года. Тогда в столице Татарстана насчитывалось порядка 8 татарских слобод. Вот этим слободам им внимания не хватает. Совершенно не хватает внимания, потому что сейчас мы находимся вот в Ново-Татарской слободе. Да, это центр города, рядом с речным портом. Да. Сюда приезжает очень много людей. Через автовокзал, через речной порт. И все равно нам кажется, что это как будто бы другой город. Председатель Всемирного форума татарской молодежи отмечает, нужно раскрыть потенциал Ново-Татарской слободы. Свои предложения совместно с инициативной группой он уже внес. Идут переговоры, делаются проекты, реновация не спешит. Табриз говорит, восстановление – это большие деньги. Это должно решаться на государственном уровне. Вот мы стоим, дворы, деревья, общественные пространства, они совершенно остались без внимания. Здесь очень много производственных площадей. Вообще очень сложный район, но, с другой стороны, очень привлекательный. А вообще легенда существует, что здесь захоронение как раз тех людей, которые защищали Казань от войск Ивана Грозного. Вот она, история. Активист Айрат Фейзрахманов показывает нам старинные фотографии. Раньше это было поселение около города. Ново-Татарская слобода не входила в Казань. Зародилась она как центр ремесленничества. Здесь жили работяги. Здесь сохранили здания еще дореволюционные. Фабрика Луи Зальма легла в основу создания меховой фабрики в 1929 году. Это было важное такое партийное задание. Вот такие экскурсии сегодня Айрат проводит для неравнодушных. Многие интересные здания уже, конечно, утеряны, но есть те, которые необходимо спасти.
Это белая мечеть, построена в 1801 году, то есть ей уже исполнилось 215 лет. Здесь можно соединить это все единым маршрутом со Старой Татарской Слободы. Можно сделать интересный пешеходный, велосипедный маршрут. Но для этого нужны некоторые инфраструктурные решения, там переход через железную дорогу. Больше всего турист сегодня идет в Старо-Татарскую Слободу. Она самая раскрученная. Здесь многое уже сделано, но вопросы еще есть. Очень бы хотелось, чтобы было побольше музеев. Почему? Ведь Татарская Слобода – это место, где жило ядро татарской интеллигенции, ядро татарского купечества. Мы о них рассказываем, но мы не можем завести их в дом, например, Шахабуддина Марджани. До сих пор этот дом, используется не совсем так, как бы нам хотелось. Мне интересны эти деревянные улицы. Здесь еще есть, мы стоим на улице Волкова, здесь есть на улице Калинина деревянные дома. На Хади Атласи, бывший кирпичный заводской, в рядочек дома стоят, еще 13 домов. Еще можно подумать, что с ними сделать. Деревянной суконной слободы уже почти нет. Олеся Балтусова отмечает, в Казани мы спасаем то, что осталось. К каждому дому подходим индивидуально. Помощник президента замечает, в городе сохранена очень неоднородная историческая застройка. Трудно вспомнить хотя бы один квартал, который бы сохранился с исторической застройкой целиком. В мире есть несколько успешных примеров квартальной проработки. Главное найти экономическую модель. Но на сегодняшний день, где ее применять в Казани, это очень большой вопрос. От Татарской Слободы у нас осталась полноценная улица, может быть, только Каюма-Насыри, и то она очень сильно тронута новой застройкой. И развивать ее комплексно со всеми историческими зданиями очень трудно. Новая Татарская Слобода – это, в общем-то, промышленные зоны, это жилая застройка. Тоже большой вопрос. Сохранить те дома, которые там есть ценные, завести из разных, районов Казани, даже из пригородов интересные исторические старые здания и сформировать такой квартальчик. Такое предложение мы делали. И это должно было возникнуть примерно там, где сейчас Тугано-Валым. Заведующий кафедрой градостроительства КГАСУ рассказывает нам о проекте, который был подготовлен еще к тысячелетию Казани. Но тогда он не был реализован. Многое уже изменилось. Но возможность создать деревянный квартал, заверяет Александр Дембич, есть. Нужно было бы сделать такой квартал между железнодорожным вокзалом и Татарстаном, именно недалеко, те кварталы, которые находятся ближе к железной дороге. Они самые такие нетронутые. Пока в Казани изучают и прорабатывают разные варианты, в Зеленодольске уже начали действовать. Эта историческая часть, она дала толчок для развития Зеленодольска. Александр Тыгин рассказывает нам о Зеленодольском Арбате. Полукамушки построили посреди густого леса в 1898 году. Сохранились все 26 домов. В одном из них в свое время жил министр авиационной промышленности СССР Михаил Хруничев. Вокруг развился город. А в центре осталась история. Сегодня это история неустроенности, не самой комфортной жизни, история аварийного жилья. Туалет на улице, горячей воды в домах нет. Рустам Миниханов в прошлом году побывал в Полукамушках и принял решение. Сначала, отмечает Александр Тыгин, начнем с сетей – вода, газ, канализация. Затем отремонтируем жилье. По сути, воссоздадим заново. Это 8 домов по улице Энгельса. А вот все остальные 18 домов, они у нас признаны аварийными, и люди в них будут расселяться. Они разъедутся по программе нашей республики, и вот в этом уже массиве будет принято новое решение благоустройства, привлечение инвесторов под самые разные проекты, частные школы, кафе, рестораны, музеи. Интересный опыт, на который можно опереться, есть в Иркутске. Рустам Миниханов принял решение привлечь специалистов из этого города для консультаций. Сергей Темляков, Роман Безменов и Хамид Шамсеев. 7 дней. Слава богу, не только в Казани сейчас задумываются над сохранением своего исторического наследия. Большинство российских городов прошли через это. Центры городов развивались далеко не цивилизованным образом, проще говоря, стихийно. Нам с вами не надо объяснять, что такое современное строительство. Это бездумное возведение торговых и жилых помещений на самых лакомых участках городской земли. Как правило, если эти участки находятся в центре города, это означает тотальную зачистку территории. Историческая архитектура уничтожается, площади застраиваются. Застраиваются однотипными торговыми павильонами, многоэтажными жилыми постройками. Города становятся похожи друг на друга, исчезает весь шарм территории.
Мы с вами здесь, в Казани, все это проходили. И говорят, прошлое не вернешь. С этим можно поспорить. Посмотрите вот на это. Это Иркутск, город, расположенный очень далеко от Казани, но прошедший через те же этапы взросления. Перед нами одна из самых посещаемых территорий Иркутска, так называемый 130-й квартал. Небольшой треугольник в центральной части города, к которому 6 лет назад отнеслись, исходя из совершенно другой логики городского планирования. Иркутск – один из самых деревянных в России городов. Большая часть этого наследия, как и у нас, уже давно пришла в упадок, но каким-то чудом сохранена. Эту территорию еще 10 лет назад ожидало логичное для той поры решение. На месте полуразвалившихся деревянных избушек планировалось возведение домов средней этажности. Но сделали вот это. Создали невероятно привлекательную для туристов и горожан пешеходную зону. Причем где-то создали просто с нуля, потому что далеко не все эти дома, что вы видите, исторические. Такой комплексный подход абсолютно нов для страны. Нигде в России нет ничего подобного. И, конечно, 130-й квартал вот уже 6 лет один из самых обсуждаемых проектов среди специалистов. Из Иркутска Михаил Любимов. Плывут и плывут прибайкальские шири, Саянские горы синеют вдали, нас встретит столица таежной Сибири, любимый Иркутск, середина земли. Кто бы мог подумать, что из одного центра России до другого центра России нужно лететь 5 часов на самолете. Мы прилетели сюда, в Иркутск, из Москвы, из центра страны, и попали в середину земли. Чисто теоретически, если провести линию от западных границ России до восточных, то Иркутск действительно окажется где-то посередине. Может быть, это всего лишь желание, такая мечта, но кто его знает. Может быть, это мы с вами живем где-то там, на отшибе, и нам есть чему поучиться у местных жителей. И ведь действительно есть чему. Иркутск – это город деревянного кружева. Ни в одном другом крупном городе страны, за исключением, возможно, лишь Томска, вы не найдете столько объектов деревянного зодчества 17-19 веков. Их тысячи. Исторический деревянный центр Иркутска внесен в предварительный список ЮНЕСКО. Только памятников здесь 650. Среди безбрежной тайги мог появиться только такой город. И только в таком городе могло это все чудесным образом дожить до наших дней, пусть и достигнув серьезной, как видите, деградации. Мы видим лишь часть этой истории, а сколько было снесено и сожжено нашей алчностью и нашим желанием повсюду разместить свой прилавок или коттедж в центре города. Иркутск лишился бы и этого, если бы не новая городская градостроительная политика. В этом месте не было ни воды, ни канализации, ни сетей. То есть это был такой кусок деревни в городе, в центральной части города Иркутска. Да, так получилось, что нам удалось из закрытого внутри города пространства вскрыть его, вставить в него центральный променад, сделать открытыми дворы и сделать открытыми все заведения, которые здесь находятся. И это стало вот таким увеличением центральной части города Иркутска. «130-й квартал Иркутска, а это лишь его кадастровый номер, еще недавно ждала участь его многочисленных собратьев. Тотальная зачистка территории, строительство жилых и офисных зданий. Однако 6 лет назад, готовясь к большому юбилею города, его 350-летию, власти и бизнес рука об руку пошли другим путем. Было решено, как мы уже слышали, вскрыть эту территорию, сохранить то, что еще можно было сохранить, проложить вдоль и поперек квартала пешеходной дорожки, подновить, подлатать архитектуру, вдохнуть в старое здание современные функции. Сегодня, по большей части, квартал представляет собой новодел. Есть лишь несколько настоящих домов, некоторые именно отсюда, некоторые были перенесены сюда из других частей города. Остальные тоже не хуже.
Они были воссозданы по старинным чертежам. С 2011 года это самое популярное место отдыха горожан и туристов. Номер один в списке самых посещаемых мест в Иркутске и, конечно же, номер один в списке самых обсуждаемых. Ведь здесь столько деталей, а все люди разные. Вот этот домик, например, лично мой самый любимый в этом квартале. Ведь он такой уютный, такой домашний. Но кто-то скажет, что здесь слишком много деталей, слишком много рекламы, и, наверное, тоже будет прав. Я лично одну бы детальку убрал. Вообще, если воспринимать это место как музей, как некую выставку исторической архитектуры, то, конечно, можно здесь сильно разочароваться. А если воспринимать это место как пешеходную зону, как новое общественное пространство, посмотрите, из какого пустыря-то все это было сделано, то можно получить просто море эмоций. Я бы назвал это апгрейдом исторического места. Архитекторы называют это другим словом, словом реновация, то есть это некое сохранение исторического облика плюс добавление к нему неких современных элементов. Вот как здесь, например. Удивительным образом, но ничего не раздражает глаз. Я тоже не думал, что новомодные вывески на старых зданиях могут смотреться так стильно. Ну а есть и вот такое решение. Вот эти два дома деревянных, сделанных под старину, как видите, поставлены на огромные каменные цоколи. Кому-то, конечно, покажется, что это кич, и действительно, поначалу это немного раздражает, но потом это даже начинает нравиться. Во-первых, это увеличение пространства. Здесь расположены кафе, рестораны, магазины, отель. Ну и, во-вторых, это все-таки реновация. Давайте не забывать, это новый взгляд на историю. 130-й квартал – это треугольник в центральной части города площадью почти в 7 гектаров. Вот так он выглядел до 2011 года. Так он выглядит сейчас, по-европейски. Все это частная территория. И это в том числе делает квартал уникальным в масштабах страны. Из 6,5 миллиардов рублей, потраченных на расселение жителей, благоустройство, коммуникации и строительство, муниципальный бюджет вложил сюда лишь около 50 миллионов. Таким образом, в Иркутске сделали сразу два шага, которых не делали никогда. Целенаправленно создали общественное пространство и привлекли к историческому апгрейду города частный бизнес. Успешно привлекли. Главное, что такие проекты могут быть наполнены людьми, и в них может быть экономика. То есть все предприниматели, которые вложились в этот проект, очень хорошо, как это говорится, очень хорошую прибыль получили со своих проектов. Если раньше общественное мнение было направлено, массовое общественное мнение, было направлено на то, чтобы сжечь и уничтожить трущобы, которые представляют из себя эти деревяшки без воды, канализации, с туалетами на улице, сжечь и уничтожить. Вот этот проект показал, что реконструкция деревянной исторической застройки может быть комфортной, экономически привлекательной и создавать среду на порядок более комфортную, чем новостройки из стекла и бетона. Общественное сознание изменилось. Это для России 130-й квартал исключение из правил. Для Иркутска он законодатель мод. Дело в том, что этот суперуспешный опыт реконструкции и воссоздания исторической застройки давно здесь решено распространить на территорию в 10 раз превышающую 130-й квартал. На тот самый ветхий, но чудом сохранившийся город из деревянного кружева. Проект уже запущен, в прошлом году началась реставрация центра. Некоторых жителей, конечно, переселят, но в массе своей центр останется жилым, пройдя через серьезный ремонт и подновление. Вы знаете, в иркутских кварталах есть возможность, и то, что мы сейчас пытаемся сделать, сохранить несколько подлинных улиц Иркутска, настоящих улиц 18 века. Можно будет приезжать и посмотреть, а как жили люди в 18 веке. И эти улицы будут насыщены современными функциями. И снова это частно-государственное партнерство. Бизнес возьмет на себя большую часть затрат. Вот это и называется комплексный подход к городскому планированию. И по сути, создавать то, что создают сегодня в Иркутске, можно даже не имея особо исторического фона. В Иркутске доказали, историю создаем мы своими руками. И новодел
имеющие исторические корни, это не самая плохая переработка того, что еще недавно считалось мусором. Но нельзя отбрасывать этот способ. Если мы можем возродить историческое наследие, да, за счет восстановления новодела, утраченных зданий. Но пусть лучше будет так, чем на этом месте будет стоять стеклянно-бетонная коробка. Так что нам действительно есть чему поучиться у местных жителей. Наверное, мы возьмем все лучшее и сделаем не хуже. Тогда и в нашем городе появятся вот такие удивленные, пораженные увиденным туристы, а может быть даже и местные жители, которые не нарадуются переменам. Михаил Любимов и Андрей Мохов. 7 дней. Иркутск. Мы продолжим через пару минут. Смотрите после рекламы. Чувство гордости за свое предприятие, то, что ему 50 лет. Нижнекамск нефтехиму 50. Как отметили круглую дату. В понедельник Рустам Минниханов провел совместное заседание Совета безопасности Республики Татарстан и Экономического совета при Кабинете министров. На повестку дня был вынесен вопрос о мерах по улучшению состояния инвестиционного климата в республике и снижению административного давления на бизнес. Во вторник в рамках рабочей поездки в Москву президент Татарстана посетил международную выставку коммерческого автотранспорта «Комтранс-2017». Рустам Минниханов принял участие в презентации новейшего грузовика КАМАЗ. Также во вторник в Казани Рустам Минниханов открыл 13-й международный фестиваль мусульманского кино. Казань вновь стала центром пересечений и взаимообогащения мировых культур и духовных традиций, точкой притяжения для профессионалов и любителей кино, сказал Рустам Минниханов. В этом году в конкурсной программе 60 фильмов из 27 стран мира. Юбилей в четверг праздновал Казанский завод «Электроприбор». На праздничное мероприятие по случаю столетия приехал президент Рустам Минниханов. На торжественном митинге он вручил работникам завода государственные награды и благодарственные письма. В пятницу Рустам Минниханов с рабочей поездкой посетил сразу 3 района Татарстана. Главы доложили о ходе уборки урожая. В Балтасинском районе президент посетил отремонтированный детский сад в селе Старая Салаусь. В Сабинском районе Рустам Минниханов побывал в новом корпусе Верхнеотарского детского дома-интерната для детей, страдающих ментальными нарушениями. После в Богатых Собах осмотрел новый многофункциональный центр предоставления государственных и муниципальных услуг. В Кукмаре Рустам Минниханов открыл центр детского творчества. На этой неделе в Казани прошел традиционный татарстанский нефтегазохимический форум. Как всегда, все было глобально, креативно и интересно. Бизнес-встречи, конференции, круглые столы, несколько огромных выставочных павильонов. Но в этом году форум особенный. Он приурочен к 50-летию крупнейшей нефтехимической компании России «Нижнекамск нефтехим». Что это за компания, вы хорошо знаете, в том числе и по выпускам нашей программы. Коротко напомню, что Нижнекамск нефтехим является крупнейшим производителем каучука в России. Объем выпуска 7 его видов в прошлом году составил 670 тысяч тонн. Среди покупателей такие шинные компании, как Pirelli, Bridgestone, Michelin, Goodyear, Continental, с которыми заключены долгосрочные контракты. Еще одно направление предприятия – пластики. Их в прошлом году произвели 725 тысяч тонн, а к 2020 году объем планируют нарастить до 1 миллиона тонн. Среди грандиозных перспективных планов строительства нового олефинового комплекса с суммарной мощностью 1 миллион 200 тысяч тонн этилена в год. Официальные торжества по случаю юбилея нашего лидера нефтехимии также прошли на этой неделе в Нижнекамске. Ордена, медали и благодарственные письма из рук президента Татарстана получили не только отдельные нефтехимики и руководители производств, но и весь коллектив Нижнекамск нефтехима удостоился высшей государственной награды республики – ордена за заслуги перед Республикой Татарстан. Так все и начиналось, можно сказать, в чистом поле, в лесу. Романтика советских комсомольских строек, а Нижнекамск нефтехим была стройка грандиозная. Жили в палатках, позже в вагончиках, еду готовили, можно сказать, на костре, вспоминают первостроители Амундсен и Магданья Ахмадеевы.
Но соревновательный дух, энтузиазм были такие, что завод и сам город Нижнекамск, можно сказать, росли на глазах. Такой стройки я вообще не видел. Я не знал, что это такое. Когда я приехал и посмотрел, значит, где это, что это, я даже не понимал, что здесь будет. Вообще непонятно было. Для меня, в крайнем случае. Потому что пустое место, лес. Подъем, это соревнования, это было. Между собой, было, между бригадами. Что было, что стало, тут, конечно, небо и земля. Это весьма символично, что Нижнекамск и его градообразующее предприятие Нижнекамск-Нефтехим неразрывно связаны. Поэтому все юбилеи и праздники всегда отмечают вместе – завод и город. Как и в этот раз, в День города, яркий и масштабный парад по случаю полувекового юбилея Нижнекамск-Нефтехима. Чувство гордости за свое предприятие, то, что ему 50 лет. Настроение отличное, хотя хоть дождик. За 2 дня до торжественных мероприятий в Нижнекамске в Казани с погоды повезло больше. Татарстанский нефтегазохимический форум – отличный повод не только еще раз поздравить Нижнекамск-Нефтехим с 50-летием и производственными успехами, но и поговорить в том числе и о проблемах и перспективах отрасли. Президент Союза нефтегазопромышленников России Геннадий Шмаль считает, что страна нуждается в смене приоритетов. Не нефть и газ должны стать драйверами экономики страны, а нефтехимия и нефтепереработка. По такому пути в свое время пошел Китай, сегодня он лидер в этом сегменте во всем мире. Подняться китайскому химическому сектору помогли государственные преференции, налоговые льготы и выгодные кредиты. У нас правительство России, говорит Геннадий Шмаль, делает все с точностью да наоборот. Не только не стимулирует отечественную нефтехимию и нефтепереработку, а напротив создает барьеры, повышая налоги и акцизы на нефтепродукты. В этом отношении пример Татарстана показывает, как надо заниматься этим направлением. И то, что вот вашему предприятию Нижнекамск-Нефтехим исполняется 50 лет, я считаю, что это, во-первых, и возраст достаточно хороший. Во-вторых, за это время за плечами очень много интересных дел. Крупнейшие компании, градообразующее предприятие, в группе компаний порядка 20 тысяч работающих. Сам Нижнекамск основан на базе этого предприятия. Только лучшие слова. Предприятие растущее, постоянно увеличивает свои объемы. Ну и вот этот проект по этилену, который сейчас вот в вторую очередь заложили, подписали соглашение. Только вперед. От всей души поздравляем это ведущее предприятие с 50-летием со дня выпуска первой продукции. И сегодня предприятие, что называется, не почивает на лаврах. И есть большие планы по дальнейшему развитию. Полвека – знаковая дата. И Нижнекамск-Нефтехим подошел к ней с отличными результатами, став не только ведущим предприятием нефтехимической промышленности России, но и одной из крупнейших химических компаний Европы. Сегодня здесь производят свыше 120 наименований химической продукции. Нижнекамск входит в первую десятку крупнейших мировых производителей синтетических каучуков, занимает около 45% мирового рынка полиизопрена, а также находится в первой тройке мировых компаний по производству бутиловых и галобутиловых каучуков. С 2003 года компания активно занимается производством пластиков, выйдя и в этом сегменте на передовые позиции в России. Уважаемые нефтехимики, дорогие друзья, все мы с вами стали свидетелями Для Нижнекамск-Нефтехима это уже правило. Каждый визит президента Татарстана Рустама Минниханова на предприятие сопровождается важным для заводчан пуском – новой установки, линии или производства. В этот раз установка мощностью в 100 тысяч тонн в год. Первый из 3 проектов, реализуемых в рамках программы по наращиванию производства изопренового каучука. До конца этого года здесь планируют завершить строительство еще 2 установок по производству изобутилена и изопрена. В планах к 2020 году выйти на объемы в 330 тысяч тонн изопренового каучука в год. Не было, чтобы я вот сюда приезжал, и мы не пускали какую-то-нибудь установку. Сегодня опять вот следующий шаг – увеличение производства каучуков. Это большой, крупный, современный проект.
очень высокотехнологичный. И, конечно, за короткое время этот проект был реализован. Сегодня мы запускаем новую установку по производству формальдегида. И я хотел бы поблагодарить в первую очередь руководство республики, Рустам Нургалевич, вас, и руководство компании ТАИФ, Альберт Кашавович, вас, Владимир Михайлович, вас, за ту поддержку, которую вы постоянно оказываете нашему предприятию. При поддержке руководства Татарстана под умелым управлением командиров производства и, конечно, благодаря вот этим людям, настоящим профессионалам своего дела, Нижнекамск-Нефтехим уже полвека идет вперед. Про каждого из них можно снять мини-телеочерк, и я думаю, до этого скоро дойдет. Ислам Вафин больше 40 лет работает на предприятии и до сих пор в строю. То, что я добился, то, что моя семья, как говорится, добилась, это все связано с Нижнекамск-Нефтехим и с моей работой. В этот торжественный день аплодисменты в Ледовом дворце Нижнекамска почти не смолкали. На сцену поднимались аппаратчики, бухгалтера, слесари-ремонтники, обычные работяги и директора производств. Все те, кто творил, творит и будет творить историю Нижнекамска и Нижнекамск-Нефтехима. Полувековая история Нижнекамск-Нефтехима – это история преодоления и постоянного движения вперед. Эстафету от первостроителей подхватили нефтехимики 70-х и 80-х. Но даже в тяжелейшие 90-е предприятие не останавливалось в своем развитии. В нулевые, когда Нижнекамск-Нефтехим взял под свое крыло ТАИФ, компания вышла на новые рубежи. Были открыты не просто новые производства, а целые направления, по которым Нижнекамск вышел в российские лидеры. Рустам Минниханов особо отметил роль группы компаний ТАИФ в становлении и развитии нефтехимической отрасли в Татарстане. Со словами благодарности отмечаю участие Нижнекамск-Нефтехима, который входит в группу компании ТАИФ в реализации республиканских социальных программ и благотворительных проектов. Огромная программа сегодня реализуется с Нижнекамск-Нефтехимом, который поддержан акционерами группы компании ТАИФ и республики. Появляются новые благоустроенные дороги, школа, детский сад и ряд других объектов в ближайший год будет введены в этом прекрасном городе. Еще раз поздравляю с юбилеем предприятия, с Днем города. Желаю всем здоровья, благополучия и дальнейших успехов. С праздником! Кульминация праздника в Нижнекамске. Орденом за заслуги перед Республикой Татарстан удостоен весь трудовой коллектив Нижнекамск-Нефтехим. Высокую награду из рук президента вместе с генеральным директором предприятия Азатом Бекмурдином получает ветеран Нижнекамск-Нефтехима Рафаэл Глянц, руководитель молодежной организации Евгений Рябов и Адиб Хайрулин, председатель правкома ПАО Нижнекамск-Нефтехим. Ну и какой праздник без песни? В этот вечер в Ледовом дворце для нефтехимиков была приготовлена масштабная концертная программа с выступлениями артистов, хореографических ансамблей и певцов. Гвоздем программы стало выступление легендарного Льва Лещенко. А вечером народные гуляния в Нижнекамске продолжились на Майдане. Здесь всех развлекали местные коллективы и звезды российской эстрады. Елена Темникова, Би-2 и Глюкоза. В объективе ТНВ и нашей программы очередная многодетная семья. Мы продолжаем нашу традиционную рубрику и снова повторяем. Счастье в большинстве. На этот раз с нами согласна семья Зинатуллиных из Арского района. Ренат Ахмедзянов познакомился с ней поближе. На этот раз съемочную группу ТНВ занесло в деревню Нижний Пшалым, что в 17 километрах от Арска. Как в небольших сельских поселениях вдали от цивилизации живется многодетной семье. Много ли здесь таких? Каково это воспитывать 7 детей? Самый маленький Самир у меня на руках. После него идет Риваль, Илина, потом Камиля, Эдик, Ильфар, Индира. Про многодетство я даже и не думала. Как-то в голову не приходило. Все шло как-то по течению. Первый ребенок, через 4 года второй ребенок.
Тогда даже мысли не возникало. Но была мысль взять ребенка из детского дома, чтобы сделать как-то одному ребенку как бы помочь. Вначале было даже не слово, а фундамент, крепкое основание семьи. И дом Зиннатуллиных с каждым ребенком рос и достраивался. Здесь вон кухня. Здесь вы все умещаетесь? Да, вот большой стол. Вы... Пока умещаемся. Вот пока у нас здесь идет ремонт, спальные места есть, вот планируются столы, шкафы. Пока вот потолок все сделали. Мальчики, девочки то же самое. Хотели осуществить свою как бы мечту. До этого не могли, потому что не было своей собственности. Взяли ребенка, а смотря, как-то смотришь, там еще же детки есть. И жалко как-то получилось так. И второго, и третьего взяли. Выяснилось, что сегодня семья Зиннатуллиных, где воспитывается 7 детей, уникальная в своем роде. Одна такая на всю окрестность. В деревне вспоминают до и послевоенное время, когда сплошь и рядом жили большими семьями. Сегодня решиться на такое можно только по зову сердца, но никак не рассудка. Пока ты с этим не столкнешься, это как-то тяжело понять. Вот когда ты видишь, что ребенок лежит, и некому его, как говорится, обнять, пожалеть, становится жалко. Обидно за этого ребенка, то, что он один. Старшая дочь Индира, учащаяся гимназических классов Арского педколледжа. По семейной уже традиции будущий педагог. Быть с детьми и ее призвание. Мы до вечера гуляем, потом спать укладываем, но это все на мне. И порядок дома. Я хочу быть учителем начальных классов. Хочу, чтобы детьми ладить, чтобы семья у меня тоже была большая. Прям такая, как у нас. Свои, чужие. Когда речь идет о многодетной семье, в которой имеются приемные дети, эти понятия стираются. Дать каждому ребенку ровно столько, сколько имеем. А на помощь муниципальных властей не всегда получается рассчитывать. Были обращения главы администрации, чтобы как-то помочь, чтобы, вы видите, мы строимся и хотим еще и строиться, чтобы детям было больше, чтобы были и площадки, было все условия, чтобы у детей были. Хотелось взять там или суду, или кредит, но, сами знаете, банки сейчас очень относятся скептически к семьям, у которых много детей, и как-то сразу отказывают. Зависит ли от материального достатка количество детей в семье? По всей видимости, нет. А вот возможности многодетной семьи, скажем, в получении средств на расширение жилплощади ограничены. И дело часто не столько в прямой финансовой помощи. Иногда достаточно просто участия властей на местах в решении текущих вопросов. Скажем, выделить транспорт до города, посодействовать получению кредита. Как показывает практика, заставить местные власти работать может только один человек. Наверное, наш президент Рустам Минниханов. Не только ко мне касается, таких, как я, семей много. Чтобы как-то он дал более такое напутствие главы администрации районов, чтобы они как-то больше внимания уделяли семьям, большим семьям. Автобус вообще не помешал бы, потому что пока мы ездим на легковой, а я постоянно езжу, детей вожу в Арск, у нас 20 километров до района, потому что все кружки там. Большая семья из Арского района на автобусе телекомпании «Новый век» отправляется в путешествие выходного дня в Казань. Здесь их ожидает множество сюрпризов и аттракционов. Традиционное посещение зоопарка, колеса обозрения, аквапарка. Мы будем продолжать дарить детям радость, а чиновникам на местах отправлять напоминания. Пожалуйста, будьте более чуткими и внимательными к проблемам многодетных семей. Помощь большим семьям может оказать каждый, ведь они достойны уважения и поддержки. Ринат Ахмедзянов, Роман Безменов, 7 дней. Ну и в завершение, раз уж мы сегодня много говорили о туристической привлекательности, еще несколько штрихов к портрету. Календарное лето закончилось, но впереди у нас, я уверен, бабье лето. А значит, туристический сезон продолжается. Кто нынче в лидерах по республике? Да вы сами легко назовете эти места. Казань, Свияжск, Болгар, Елабуга. Все как всегда. Все, да не все. На туристической карте Татарстана появился еще один городок, который до недавнего времени не входил в обязательный перечень посещения российскими туристами. Это Тетюши.
Посмотрите, как росла туристическая привлекательность этого места с 2011 года. Начинали мы с 750 туристов и довели этот показатель до 35 тысяч в этом году. Поразительный, впечатляющий прорыв. Один вопрос – как? И ответ на него проще некуда. Если очень сильно чего-то захотеть, то это обязательно придет. Именно так считают в Тетюшах. Много у нас лесов, полей и рек, а только вот таких мест все же не так много. Вот где вольно дышит человек, или где он вполне мог бы вольно дышать. Тем удивительнее, что еще буквально вчера это место огибали все туристические маршруты, хотя ну вот как тут обогнешь? Тетюша издалека тебе машет, своей хотя бы лестницей в небо, по которой ходил еще Илья Ильф столетия назад, и по которой, как справедливо полагают местные жители, впоследствии в романе «12 стульев» Остап Бендер улепетывал от любителей шахмат в Васюках. Тетюши могли бы в свое время включиться в борьбу за звание литературных Васюков, но бороться приходилось всегда скорее за жизнь. Васюки, Васюки, какая разница? Примерно так, как в романе и написано. Вот и мы также относились к Тетюшам до недавнего времени. Но есть они и есть. Есть этот пейзаж, да и ладно. Но это ведь не просто пейзаж перед нами. По выражению Николая Бердяева, это география нашей души, ушибленной этой ширью. Нам кажется, что эти пространства невозможно освоить. Они не столько освобождают, сколько порабощают нас. Мы считаем, что это не мы спасем Россию, это Россия спасет нас. Поэтому мы так мало верим в себя и так часто надеемся на кого-то. С этим трудно поспорить, не правда ли? А вот в Тетюшах решили поспорить. Решили распрямить эту душу, ушибленную этой ширью. Пройти это препятствие, пройти его до конца, полагаясь только на себя, а не на кого-нибудь. Они подвижники, эти люди. Наш рассказ о них. Каждый теплоход спрашивает: а вы только нас так встречаете? То есть вот их шокирует, что мы встречаем так каждый теплоход. Каждый. Они встречают вот так каждый теплоход. И ладно, было бы их 3, как, например, еще в 2011 году. Их куда больше теперь. В этом году этот 70-й. А они все веселятся. Жить в Тетюшах стало лучше, жить стало определенно веселее. Насколько веселее? В разы. Вот количество теплоходов, принятых в городе. 11-й год 3, далее 5, 8, 25, 52, 83. В прошлом году в этом будет 96 к концу сентября. Фарватер изменили? В каком-то смысле да. Убеждали, удивляли, работали. Тетюши, розово-зеленый берег, лестница, 840 ступеней. Представляете? Вот он, человек, бегущий за ветром перемен. Наталья Понедельникова, директор здешнего краеведческого музея. Знаток истории, невероятный рассказчик. Это она ходила, уговаривала, убеждала. Долгие годы вот этот ресурс не использовался. Это все было мертвое. Была цель сделать не чисто вот узкий такой продукт, а разноплановый маршрут, чтобы угодить любому туристу. Одному нравится развлекаться. Добро пожаловать в град старинный. Пожалуйста, элемент развлечения. Одному нравится очень глубоко содержательная, информационная такая вот. Никаких новоделов, все подлинное, все в открытом таком пространстве. Пожалуйста. Другой любит фольклор, третий любит романс. Такой камерный, малоствовский. Почему мы вот разные сюжеты, элементы включили? Потому что одним продуктом мы как бы зацепили большую аудиторию.
просто сама потребность что-то делать. Вот меня, например, крайне выбивает из колеи, когда я вижу людей равнодушных к своему делу, к своей работе. Неравнодушных пришлось поискать. Все эти люди, что развлекают и просвещают гостей города, не профессиональные актеры, не специально приглашенные деятели искусств. В основном это научные сотрудники музея, хранители фондов, те, кому, в общем, не обязательно идти в народ, но они идут, потому что, как говорится, никто кроме нас. Заработок от туристов они не положат в карман, хотя имеют право. Куда же они его положат? Кто в Тетюшах не бывал, тот и рыбы не видал, говорят местные жители, и они снова совершенно правы. Где вы еще вот такое увидите? Это историческая личность, это белуга весом 960 килограммов, которую выловили здесь, в Тетюшах, в 1921 году. Ее поставили здесь недавно, и она не главная достопримечательность этого ансамбля. Главное вот здесь. Это музей рыбы. Вам кажется, что это старое одноэтажное здание. Почти так, но это не одноэтажное здание, это здание двухэтажное. Дело в том, что пол опущен на 60 сантиметров, а потолок поднят на 80. Вот так и возник этот удивительный двухэтажный музей в одноэтажном здании. Наверное, туристы даже не заметят, насколько он интересен и творчески решен. Но как рады местные энтузиасты проявить эту творческую смекалку. Ну надо же, вот окна первого этажа на уровне этажа второго. Музей, увы, пустует уже несколько лет. Мы с вами только что стали первыми его посетителями. Туристов сюда еще не водили. Музей почти готов, но почти не считается. Считаются деньги, которых не хватило на полное оснащение и музея, и его дворика, где развлечений, связанных с рыбалкой, разделкой, готовкой рыбы, предполагается немало, но пока лишь предполагается. Проект выстрелил тогда, когда подскочил курс доллара неожиданно. Расчеты немножечко все-таки оказались неточными. Второй, третий год зарабатываем туризмом, но это мы так еще несколько лет будем делать. То есть все, что зарабатываем, мы пытаемся вложить в этот проект, как-то его доработать, довести. Цена вопроса 2-3 миллиона рублей. Даже нашим подвижникам-бессеребренникам скопить такие деньги непросто. Могли бы вообще ничего не сколачивать. Но руссо-работнику натуристу облика морали Ферштейн музей не откроют и в этом году. Но они не жалуются. Они никогда не жалуются. Они не привыкли. Делай, что должен, и будь, что будет. Я не умею просто так коптить небо, вот проживая просто. Я всегда говорю, даже если у нас абсолютно не будет сил, и мы выбьемся из сил после 4 обслуженных теплоходов, но отзывы, теплые слова людей вот удестеряют силы, и мы завтра встанем, вопреки всему пойдем и вновь начнем покорять наших туристов. Михаил Любимов и Андрей Мохов. 7 дней. Это все на сегодня. С вами была программа «7 дней» и я, Тимур Бекмурзин. Всего вам самого наилучшего, добра, счастья и здоровья. До свидания. Здравствуйте! Поговорим о погоде на ближайшие 7 дней. В студии Лейла Латыпова. На предстоящей неделе осадки постепенно прекратятся. Станет теплее. На северо-востоке в понедельник без осадков плюс 12 днем, ночью всего плюс 5. Во вторник синоптики обещают дождь и 11 градусов тепла. В среду температура повысится до 16 градусов, в четверг плюс 19. В пятницу уже 21 градус. Выходные без осадков и теплые, около 20 градусов.
На юго-востоке в понедельник без осадков плюс 11 днем, ночью плюс 4. Во вторник дождь, в среду без осадков и до 16 градусов. В четверг и в пятницу переменная облачность до 20 градусов выше нуля. В выходные без осадков и тепло, плюс 21. В центральных районах республики во вторник синоптики обещают дожди до 16 градусов тепла. В среду плюс 19. В четверг без осадков и 22 градуса. В выходные облачная погода с прояснениями. Дожди не ожидаются, плюс 21. На юго-западе в понедельник и во вторник пройдет дождь около 13 градусов днем и 10 градусов ночью. К четвергу температура повысится до 22 градусов. В выходные пасмурно, но без осадков, плюс 20. На северо-западе и в Казани в начале недели пройдут дожди плюс 14 днем, плюс 9 ночью. В среду без осадков и до 19 градусов тепла. В четверг плюс 21. В субботу и воскресенье без дождей и тепло, плюс 20. Более подробный прогноз погоды смотрите каждый будний день на канале ТНВ. До свидания.